Утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Умывайся, Шишкин лес. Дятел на сосне стучит, зайчик солнечный блестит, солнце шлет его с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Здравствуйте, ребята! Всем привет! Ой, это Коксик рисовал, а убрать за собой забыл. Да, точно, Шунечка. Но ничего, мы уберем. Он, наверное, куда-нибудь торопился. Вот и забыл. Так, вот эту книжку я поставлю на полку. А я вот эту карандашницу уберу. А рисунок Коксика я в тумбочку уберу. А эти бумажки в корзину, под стол. Ну вот и все, Зубок, убрали. Да, Шунечка, уборка закончена. Тра-та-та, тра-та-та, в нашем доме чистота. Здравствуйте, мои дорогие, здравствуйте, ребята. Здравствуй, Леша. Какой у вас порядок, чистота, ну просто красота. Да, видишь, Леша, у нас в избушке был беспорядок, а теперь дом стал чистым и радостным. Мы с Шуней превращатели. Как ты сказал, превращатель? А я тоже хочу быть превращателем. Я вам сейчас покажу какое-нибудь превращение. Какое? Ой, а какое? А вот, например, я превращу дом в дым. Ой, да такого не может быть. Как это? Ну, конечно, я буду превращать не настоящий дом, а слово «дом» в слово «дым». Вот посмотрите. Дом. А если я одну букву «О» поменяю на букву «И», и что получается? Дым! Вот это да! Ничего себе фокус-покус, а? А еще. Понравилось? Да. Ну, давайте еще. Что теперь мы будем превращать? Ну, например, что-нибудь большое-пребольшое. Преврати в маленькое и доброе. Да, трудное задание. Сейчас подумаем. Вот, смотрите. Кит. Ой, и кем же он станет? Сейчас увидим, кем станет огромный кит. Мы меняем букву «И» на букву «О». Что получилось? Ну вот, Шунечка, как ты просила. Маленький, добрый и пушистый. Привет, Мурлыка! Привет, серенький. Ну что, понравилась вам игра? Понравилось. А вы не хотите сами попробовать в нее поиграть? Хотим! Да еще как хотим! Только у нас, Леш, я думаю, не получится. Ну почему не получится? Вы же у меня сообразительные. А сообразительность — это самое главное в этой игре. Леш, а ты подскажи, пожалуйста, какое слово нам взять для превращения? Ну, возьмите слово «ложка». Ложка? Да, и подумайте, в какое слово может превратиться ложка, если вы замените одну букву? Можно я скажу, а? Я знаю, если букву «О» вот поменять на букву «У», то получится... О, получится лужка! Такого слова нет, Зубок. Как это нет? Как это нет? Есть маленькая лужа и есть лужка. Зубочек, маленькая лужа – это лужица. Давай, подумай еще. Нет, теперь я, Леша, попробую. Давай ты. Так, если буква «Ж» уйдет из слова «погулять», а придет в гости буква «Д», то расписная ложка сразу превратится в быструю лодку. Точно. Молодец, Шунечка. А теперь превратите слово «мошка». Мошка? Я попробую. Так, меняю букву «М» на букву «К». И тогда я получаю слово «кошка». Ай да молодец, Зубок. Какая же интересная эта игра в слова. Спасибо
Спасибо тебе, Леша, что научил нас. Я очень рад, что она вам понравилась. Вот, надо отыскать Коксика и научить его играть в эту игру, а? Точно! Ой, я уверен, что ему будет тоже интересно в Ага. нее поиграть. Но только сначала давайте попрощаемся с ребятами. Давайте. До свидания, мальчики и девочки. До свидания, ребята. Всего вам самого доброго и храни вас Господь. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам. Новый день